Отрывок из стихотворения Корнея Чуковского «Федор на горе». Скачет сито по полям, а корыто по лукам. С лопатой бесславной по улице пошла. Топоры-то, топоры, так и сыгрываются с горы. Испугалась коза, растопырила глаза. Что такое? Почему? Ничего я не пойму. Но как черная железная нога побежала, поскакала кочерга. Помчайся по улице ножи. Эй, держи, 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 держи. И кастрюля на бегу закричал утюгу. Я бегу, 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 удержаться не могу. Вот и чайник за кофейниками бежит. Тараторит, тараторит, ребещит. Утюги бегут, покрякивают, через лужи перескакивают. А за ними блюдца, блюдца, дзин-ля-ля, дзин-ля-ля. Вдоль по улице несутся, дзин-ля-ля, дзин-ля-ля. На стаканы дзинь натыкаются, а стаканы дзинь разбиваются. И бежит, бренчит, стучит сковорода. Вы куда, куда, куда? А за ней вилки, рюмки да бутылки, чашки да ложки бегут по дорожке. Из окошка вывернулся стол и пошел, пошел, пошел. А на нем, как на лошади верхом, самоварищик сидит и товарищам кричит: «Уходите, бегите, спасайтесь!» И в железную трубу бу-бу-бу